Привет! Сейчас вы увидите перевод всех фраз Лолы из Brawl Stars. Озвучивать будет прекрасная женщина. Вперед! Лола говорит разные фразы в разных условиях игры. Первое условие, при котором Лола начинает говорить, это когда она появляется в игре. Она говорит одну из этих фраз. Look at the eyes, Chico. They never lie. Смотри в глаза, мальчик, они никогда не лгут. Ready to shine! Готова сиять! Hola, darlings! Привет, дорогие мои! Roll out the red carpet! Выстилайте красную ковровую дорожку! Второе условие, при котором говорит Лола, это когда она лидирует. Тогда мы слышим такие высказывания. Oh, honey, don't you wish you were me? О, милочка, разве ты не хотела быть мной? Ready for my close-up? Готова к крупному плану. Крупный план — это когда в кадр влезает только голова. Вот так. Who wants an autograph? Кто хочет автограф? I'm an icon, a legend, and the moment. Я икона, легенда и мгновение. Третье условие — это когда Лола получает повреждение. Неважно откуда. Она говорит что-то из этого. Oh, so I'm a joke to you? О, значит, я для тебя какая-то шутка? How rude! Как грубо! Don't you know who I am? Разве ты не знаешь, кто я? Excuse me! Простите! How dare you? Как ты смеешь? Четвертое условие — это когда Лола побеждает противника. Она говорит одну из этих фраз или злобно смеется. Sometimes a lady has to be the bad guy. Ой, иногда леди должна быть злодеем. Exit stage right. Правильный уход со сцены. No one outshines the diva. Никто не затмит диву. Oh, poor baby. О, бедняжка. Пятое условие — это когда Лола умирает. Тогда мы можем услышать такое. But I'm the star! Но я звезда. I will be back in the limelight. Я снова стану известной. You haven't seen the last of me. Вы еще услышите обо мне. The show needs me. Шоу нуждается во мне. Шестое условие — это когда Лола атакует. Как и многие бравлеры, она молчит во время атаки. Седьмое условие — это когда Лола использует супер или ульту. Выбирается одна из этих четырех фраз. Say hello to my little friend. Поздоровайся с моим дружком. Glitz and glamour. Шик и блеск. Double trouble. Двойные неприятности. Time to steal the show. Время украсть шоу. Украсть шоу значит перенести все внимание на себя. Я надеюсь, мое шоу никто не украдет. Не украдет, потому что шоу закончилось. Посмотри еще одно видео, которое сейчас появится.